Мечтаете о камине? Вам хочется уюта и тепла, но не хочется заморачиваться с дровами и грязью, которую он создает, с топкой натуральных дров. Есть вот такие вот замечательные биокамины. Это натуральный огонь, который создается за счет биотоплива, который вы туда заливаете. А полный ролик о том, как правильно выбирать камины, у нас уже лежит на канале, и вы можете там посмотреть и про био, и про классические, и даже про электрические камины. Там их тоже несколько видов. Поэтому подписывайтесь.